Для того, чтобы сделать свап мотора в одну машину, надо сначала его достать из другой. Этим мы сегодня и займемся. Погнали! Ну что, друзья, я слышал очень много мнений о том, что V6 мотор очень тяжелый, и поэтому менять 4G63 на 6А13 – это бредовая затея, мотор будет перевешивать еще больше, развесовка будет никакая. Ну, как видите, мотор вместе с автоматической коробкой – это твин-турбовый мотор, то есть со всеми коллекторами, с двумя турбинами, пускай и маленькими, с генератором, с компрессором кондиционера, со всеми валами, со всеми шкивами. Только без двух подушек, даже с кронштейнами железными на подушках крепления коробки передач. То есть максимально собранный. Он весит... Та-дам! И я принимаю ваши ставки. Пишите в комментариях, какой вес у этого мотора. И мы посмотрим, насколько же он тяжелый. В конце видео или, может быть, в следующей части я покажу то, что показали весы. Водичка японская. Ну, в общем, снял я выхлопную систему, ничего здесь необычного, обычная стандартная выхлопная система. Чуть-чуть, конечно, она проржавела. Такая баночка приличная, довольно оригинальная. Ну, в общем-то, здесь все оригинальное. Особой тюнячки нет никакой. И, в общем-то, на процессе слива масла я подумал, что ничего интересного в этом не будет. И я даже с камерой не стал расставлять под это дело. Но я тут сильно ошибался. При первом же откручивании пробки слива масла с коробки передач, с автоматической коробки передач, пошли какие-то странные потусторонние звуки. И я решил все-таки включить камеры и заснять этот процесс. Так, вот на пробка масла. И я ее откручиваю. Масло пошло. Все вроде нормально. И вот оно. Я так понимаю, сегодняшний видос будет состоять целиком из каких-то вопросов, викторин и розыгрышей. В общем, кто напишет, что это такое, это часть, железная часть, она примагнитивается на магнитик из коробки передач, из автоматической коробки передач. Пишите в комментариях, как думаете, что это такое. А, в общем-то, нас ждет впереди еще разбор коробки передач, оказывается. Наверное. В общем, жду ваших ответов. Предположений, что это такое, вылезло из места слива в коробке передач. Интересно, какая масло с мотора тоже будет с нюансами? Или это можно не снимать уже будет?
12 ТТ. Или как будто будешь какие-то другие ставить? Нет. То есть это будут стойки ставить? Пока да. Прошива. Какой-нибудь будет ставить? Я не знаю, у него прошива, походу, уже сейчас какая-то зашита, потому что у него всякие там пуск-контроллеры висят. Что-то явно тут было. У меня на него кейс-рома есть описание прикольное. Ну да, японская прошивка. Самая известная прошивка, мне кажется, из всех моторов, да? Ну да. Там куча функционала, антилаг, блядь. Единственное херово, что, конечно, в этого блока параллели мало памяти. Ну да. У него всего 1 килобайт оперативки, блядь, и 128 килобайт рома. Это да. Ну, я разобрал практически уже половину машины. И, в общем-то, что меня больше всего удивило во всем этом деле, это то, что при всей ржавости к этой машины всего днища, болты, большинство из них находятся в заводском лаке. Откручиваются, конечно, не все супер хорошо, но в целом состояние вот, технической части довольно-таки хорошее. Ну, сейчас половины подвески уже нету, поэтому можно немножко поумничать и показать полный привод этого Легнума. Раздатка с дифференциалом передней оси и блокировкой в виде вискомуфты межосевой. Кардан. Тот самый кардан, который так любят поставить на Eclipse, но на самом деле который немножко крепится, точнее немножко, а крепится зеркально эклипсовому. То есть у него правый край выше левого, у Eclipse наоборот. Насчет кардана, кстати, я еще не знаю, имеет смысл ставить это или нет. В целом, мне больше нравится эвиковский кардан. Ну, хотя этот кардан уже есть, поэтому, да, хотя и эвиковский кардан и есть. Ну, в общем, это отдельная песня. Посмотрим, что будет с эвиковским карданом. А пока опять-таки, поумничаю. У Легнума передаточное число заднего редуктора 3312. Кстати, можно будет посмотреть. Должно быть здесь написано. Ну, ни хрена не видно. Легнумовские 3312 в Eclipse, в GSX с механикой 3545, в Eclipse с автоматом 3307. У Эвика тоже 3307. Поэтому в целом есть куча вариантов. Можно поставить симметричный, как заводской полный привод 3312 на 3312 или 3307 на 3307. Можно поставить 3307 спереди, 3312 сзади, что будет немножко больше передавать, более заднеприводную машину сделать, либо наоборот. Ну, в общем, вариантов куча. Я в свое время, когда собирал свой первый полноприводный Eclipse, поставил назад редуктор 2.846, наперед 3.909. И на скорости
60 км в час у меня заблокировался задняя ось намертво, и я чуть не улетел с дороги. Ну, теперь я знаю, как считать передаточные числа, поэтому с такими нюансами как-то уже обходится. Поэтому для тех, кому интересно, Legnum 3312 перед зад, Eclipse автоматный 3307, Eclipse механика 3545, Эрик 3 3909, ну и старый Галант 2846. Ну, правда, с ним явно не найдете ни одной коробки. Мне осталось снять часть подвески. Кстати, вот те кулаки под суппорта Brembo. Ну, о них чуть дальше. Подрамник все-таки здесь не алюминиевый, а чугунный. Но пока это не столь страшно. Попробуем собраться на этом подрамнике. В общем, продолжаю разбирать, снимать мотор, снимать переднюю подвеску, демонтировать. И надеюсь, что сегодня я успею все закончить. В целом, передняя подвеска намного более лучшем состоянии, чем задняя. Все откручивалось довольно хорошо, за исключением двух болтов, задних болтов подрамника, которые пришлось откручивать по 2 часа каждый, поворачивая их то в одну сторону, то в другую, постепенно откручивая их из своих посадочных мест. Но в результате они все открутились. В общем-то, ни один болт даже не повредился, на удивление. Что не скажешь о левом приводе. Левый привод не вылез из ступицы, он намертво застрял. Что только я не пробовал, какие съемники, он не вылезает. Пришлось снять весь этот узел в сборе. Что потом это даст при установке, я не знаю. Пока буду его отмачивать. Пусть несколько дней постоит, и посмотрим, что с ним произойдет дальше. Для того, чтобы открутить все болты раздатки, приходится снимать коллектор, чтобы открутить верхние болты. То есть снять все трубочки, провода, шланги, да и, в общем-то, сам коллектор. Нижние болты откручиваются, конечно, проще. Если бы я снял подрамник сразу, то было бы все намного проще. Но подрамник я, в общем-то, до сих пор не снял. И не хочу его пока снимать, потому что мне надо будет менять подвески. И как бы это будет у меня самым последним этапом при этом сборе-разборе машин. Вау! Сука, блядь. Сильно нервы вымотал. Да потому что, блядь, каким идиотом надо было быть, чтобы спроектировать эту гребаную машину. Ни черта вытащить невозможно. Но теперь, когда все откручено, все узлы, все шланги сняты, можно наконец-то демонтировать мотор. Осталось 2 крепления, 2 подушки двигателя, которые находятся на кузове, и мотор попробую опустить на стол.
от левого колеса не вылазит из ступицы. Я потратил более 3 дней. Я его замачивал, стучал, нагревал, разные съемники применял. Ну, не вылазит он оттуда. И я, в общем-то, сдался. Собираю машину без него, точнее, с ним, но так и в сборе. В общем, сейчас вся конструкция на месте и позволяет мне ее выкатить. Кстати, если кто какие-то предложит еще способы для вытаскивания привода из ступицы, пожалуйста, welcome, будет очень интересно. Может, я еще не все способы перебрал. Ну вот, мотор на столе. Теперь можно посмотреть примерно, что он из себя представляет. Вот он у нас моторчик 6А13 Twin Turbo. Вот она, одна турбинка. Она крошечная, размером чуть больше большого пальца у нее вход. Ну, 2, ладно, больших пальца. Такая кружечка. Зато, говорят, выдает 230 тысяч оборотов. Эти TD03 турбинки можно заменить на что-то более производительное. Но сейчас, я думаю, мы оставим их. Все надо собрать сначала в стоке, пусть заведется, пусть работает, а потом уже будем говорить о каком-то тюнинге. То масло, которое было видно под днищу, это, скорее всего, вот течь клапанных крышек, что тоже не самая критичная проблема. Так, в целом, даже ремни в неплохом состоянии. Конечно, под замену, но в целом, видимо, мотор обслуживали. Что касается вот этого налета, это больше похоже на какую-то соль, чем на корродирование алюминия. Он, скорее всего, просто смоется водой и будет в приличном состоянии. Коробка передач, ну, за исключением того места, которое уже было показано, тоже лишь в пыли, можно сказать, моря японского или какого-то другого. Но вот что касается тюнинга на моторе особо нет. Но вот такой вот тюнинг японческий, такой же, как и российский, называемый колхозом, он присутствует и вполне адекватно к этому японцы относятся. Так что затыкать саморезом шланги, которые должны быть перекрыты, это нормальное явление для всего мирового тюнинга, а не только для российского колхоза. Ну, а теперь я попробую опустить мотор, точнее опустить его новый кузов на этот мотор и посмотреть, что же из этого получится. Какие крепления придется модифицировать, и, может быть, повезет, и все крепления останутся на месте. Ну а перед тем, как установить мотор, надо вспомнить одну важную деталь. Мы ведем подсчет всех затрат по постройке этого проекта и также всех прибылей, полученных с продажи запчастей с донора на этот проект. И на этот момент продано довольно-таки много запчастей. Первое, что ушло, это руль. 8 тысяч рублей. Тормоза передние 6 тысяч рублей. Колеса 5 тысяч рублей. Крылья передние по 2 тысячи рублей. Бампер передний 13 тысяч рублей с противотуманками. Решетка переднего бампера 2500 рублей. Ну и работы по разбору этой машины обошлись нам в 20 тысяч рублей. Итого... Так, ну еще один нюанс, который надо вспомнить. Это в предыдущей части я говорил о том знаке, который я видел на кузове машины. Так вот, этот знак. Это цифры 101. И что с ними меня связывает, конечно, знают немногие. Но один мой давний друг все-таки угадал и увидел этот знак, определил, написал. И он получит мой приз. Ну а кто хочет узнать, что он обозначает, посмотрите фильм «Матрица».
Ну и на этом красноречивом виде можно, наверное, закончить сегодняшний рассказ. Я же напоминаю, что у нас было несколько интересных моментов, вопросов, на которые можно ответить в комментариях, высказать свое мнение. А также не забывайте о том, что мы угадываем вес мотора 6А13 с коробкой передач в сборе, который, наверное, все-таки будет показан в следующем видосе, как, в общем-то, и процесс всей установки его в подкапотку Eclipse. А я же попрошу поддержать мое творчество лайками и репостами. Подписывайтесь на мой канал. Всем удачи, всем пока.